Доброго времени суток, мои дорогие подписчики и гости моего канала. С вами канал Энергия Таро. А это значит, что сегодня нас с вами ждет очередной расклад. Перед тем, как мы начнем, я прошу поддержать это видео лайком. Это очень помогает мне в развитии канала. Также, если вы еще не подписались, то предлагаю это сделать прямо сейчас и нажмите на колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. Ссылки на все мои социальные сети есть в описании под любым видео на канале. У меня также есть закрытый канал на Бусти. Вот здесь вот слева появится сейчас QR-код, по которому вы можете перейти и за подписку всего в 299 рублей смотреть шок-расклады, тот контент, которого нет и не будет здесь на YouTube-канале. Потому что YouTube это просто-напросто заблокирует. Также у меня есть телеграм-чат, где мы общаемся с моими подписчиками, и именно вы можете стать тем самым подписчиком, который подскажет мне, какие расклады должны быть у меня на Бусти и на YouTube-канале. А с нами сегодня карты Райдера Уэйта. Здравствуйте, карты, и поговорим мы с вами сегодня о Сергее Есенине. В ночь с 27 на 28 декабря 1925 года Сергей Есенин покинул этот мир. Его тело обнаружили в 5-м номере отеля «Англитер» в Санкт-Петербурге. Следствие назвало причину смерти асфиксия на фоне повешения, то есть самоубийство. Однако самоубийство ли? Узнаем эти и другие ответы на вопросы с помощью карт Таро. Здравствуйте, карты. Первый вопрос и вопросы первые, которые я бы хотела задать по Сергею Есенину, это вопросы о его жизни. И следующий вопрос у нас будет о смерти Сергея Есенина. Первый вопрос – это вопрос о характеристике личности этого человека. Карты, подскажите нам, пожалуйста, назовите нам, пожалуйста, характеристику личности Сергея Есенина. Каким человеком был Сергей Есенин? Покажите нам, пожалуйста, характеристику личности поэта Сергея Есенина. Назовите нам, пожалуйста, характеристику личности поэта Сергея Есенина. Каким человеком был Сергей Есенин? 5 кубков. Во-первых, очень сильно из-за чего-то переживал, да? Переживал какой-то момент моральной нищеты. Во-вторых, были проблемы с алкоголем, и это мы видим по кубкам, да, по пролитым кубкам, проблемы с алкоголем, от которой он хотел избавиться всю свою жизнь. Чувствовал себя морально нищим. Человек в табакерке, человек закрытый от всего мира, человек, у которого были какие-то черные мысли. По 5 кубков человек чувствовал себя изможденным, истощенным и морально слабым, хотя, возможно, таковым не являлся. Человек чувствовал, что он не может дойти до какой-то цели, к которой стремится, да, и постоянно стагнирует и деградирует, того еще хуже. 5 – это всегда моральная нищета. Внутри человека что-то гниет и не может никак вырваться наружу. То есть это гниение невозможно предотвратить. Человек чувствовал себя одиноким, несмотря на то, что вокруг него было много людей. Несчастным, закрытым, закрывался ото всех, интроверт. Хотя, возможно, на людях он шутил, он надевал на себя маску, но был глубоко несчастным и глубоко одиноким человеком. И это свое горе, это свое одиночество, это свое несчастье он заливал вином. Но вино было также не в радость, потому что потом вскоре он понял, что его преследует проблема алкоголизма. Мы сейчас точно посмотрим, был ли он действительно алкоголиком, но здесь говорится о проблемах именно с алкоголем. Возможно, о каких-то еще других веществах также говорится. Человек довольно замкнутый, и судя по этой карте, хочу сказать, что такие люди чаще всего заканчивают жизнь суицидом, однако все же я не верю в его самоубийство, и поэтому мы сейчас с вами будем расследовать дальше. Глубоко несчастный, глубоко закрытый человек в табакерке, у которого черные мысли день ото дня, он чувствует себя нелюбимым, незначимым, он чувствует себя неталантливым, это как он себя чувствует, но по характеристике личности человек просто не любит себя, человек себя недооценивает, и человеку кажется, что он имеет слишком много недостатков и недостоин жить на этой земле. Хотя, опять-таки, еще раз повторюсь, я не верю в суицид Сергея Есенина. Будем смотреть с вами дальше. Это его характеристика личности. Правда ли действительно, что Сергей Есенин был алкоголиком? Действительно ли Сергей Есенин был алкоголиком? Действительно ли Сергей Есенин был алкоголиком? Действительно ли? Действительно ли Сергей Есенин был алкоголиком? Так, ну я же говорю опять, да, 5 кубков выпала у нас карта. Для того, чтобы
уйти к другим берегам и забыться, он употреблял алкоголь в больших количествах. Это правда. Был ли он алкоголиком? Могу сказать, что скорее да, чем нет, потому как вся его жизнь в один момент изменилась после появления некого Иерофанта. И перед этим Иерофантом он чувствовал себя маленьким мальчиком, он чувствовал себя пажом жезлов, он выбрал совершенно другой путь. У него было два пути. Первый путь, второй путь. Он пошел по второму пути, по пути, который предназначил, который дал выбрать ему Иерофант, некий мужчина, с которым он познакомился, изменил всю его жизнь. Десятка пентаклей – это перемены не только в деньгах, но и перемены к лучшему, как Сергей Есенин считал. Перемены эти принес ему некий Иерофант. Иерофант, служитель церкви, священнослужитель, человек из правительства, человек из элиты мировой, какой-то очень значимый, очень высокий сан был у этого человека. И сам Сергей Есенин был тоже непростого десятка, он тоже принадлежал к какому-то культу, возможно, даже культу масонов. С появлением Иерофанта в жизни Сергея Есенина, Сергей Есенин чувствовал себя пажом, чувствовал себя начинающим мальчиком, чувствовал себя стоящим на каком-то новом пути. Чувствовал, что он находится ниже этого Иерофанта. Иерофант поменял его жизнь на 180 градусов. Он выбрал другой путь. Но потом он понял, что он сделал что-то не так. Я имею в виду Сергея Есенина. Да? Сергей Есенин понял, что он выбрал не тот путь, который он должен был выбрать. Он не должен был идти за этим Иерофантом. Он не должен был, но он пошел, и в вине, в алкоголе он утопал. Он топил свое горе. Он уходил к другим берегам только тогда, когда он выпивал. И именно поэтому он стал человеком, который злоупотребляет алкоголем, скажем так. После того, как в его жизни появился некий Иерофант, служитель Господень, либо это человек из правительства, либо человек из мировой элиты, какой-то вышестоящий человек над Сергеем Есениным. Сергей Есенин чувствовал себя прям пажом перед ним, он прям трепетал перед ним и выбрал именно дорогу, которую показал ему Иерофант, который поменял его жизнь на 180 градусов. Но после этого понял, еще раз говорю, да, что он сделал что-то не так, начал заливать свое горе в вине, и только в вине, только в алкогольных напитках он уходил куда-то к другим берегам. Ему было хорошо, ему было свободно только тогда, когда он выпивал. Именно поэтому он стал человеком, злоупотребляющим алкоголем. Вот такая история необычная, друзья мои. Здесь нам рассказали не только о том, что человек злоупотреблял, но еще о том, что в его жизни был какой-то человек, который помог ему. Помог ему в кавычках. Действительно ли, как утверждает средства массовой информации, Есенин имел шизопатические расстройства или другие расстройства личности? Действительно ли, как утверждают СМИ, Сергей Есенин имел шизопатические расстройства личности или любые другие расстройства личности? Действительно ли, как утверждают СМИ, Сергей Есенин имел шизопатические расстройства личности или любые другие расстройства личности? Скрывал что-то ото всех, да? Это была его какая-то тайна, которую он никому никогда не открывал с жертвой. Он был чьей-то жертвой, повешенной, виктивной, с картой виктивности по страшному суду. Король Пентаклей. Опять вот здесь, да, мужчине о каком-то, да, который имел главную какую-то, играл какую-то главную скрипку в его жизни, в жизни Сергея Есенина. Он, как это не страшно звучит и не странно звучит, Сергей Есенин как будто какому-то мужчине принадлежал. Он себя ему подарил. Тут не было какого-то психопатического расстройства личности, тут скорее было немножко другое. Тут скорее было пристрастие к мужчинам, к мужскому полу, гомосексуальные наклонности, скажем так, да. А здесь по страшному суду это как его карма, его судьба. И он скрывал что-то ото всех, скрывал, не мог об этом говорить, четверка мечей, да, был чьей-то жертвой, повешенной, виктивность. Он, во-первых, всю жизнь жертвил, да, я про Есенина говорю. И он, как я уже сказала, выбрал неверный путь. Он только потом об этом понял, только потом об этом узнал, да, то, что он выбрал неверный путь. И он был как в заточении, но это я так не буквально говорю, да, он как в заточении был у некого короля Пентаклей. Возможно, за какую-то денежку, возможно, за какую-то славу, да, возможно, этот король Пентаклей
одарил его чем-то, да, одарил его каким-то, я не знаю, талантом писать стихи, скажем так, да, это я так говорю, образно выражаясь. Но Есенин что-то ото всех скрывал очень тщательно. То, что он был жертвой какого-то мужчины, возможно, имел с этим мужчиной связь нехорошую, да, гомосексуального характера. Мы сейчас посмотрим сразу ориентацию Сергея Есенина, но он выбрал неверный путь. И этот неверный путь по судьбе ему Вселенная давала шанс выбрать другой путь, но Сергей выбрал путь тот, который ведет, возможно, к славе, к успеху, быстрее, и прошел через какого-то короля Пентаклей. Вот здесь история какая-то такая непростая, то, что он был в заложниках, в заточении у некого мужчины. Этот мужчина как будто бы им пользовался, он был его жертвой. Сергей Есенин был жертвой некого мужчины, и, скорее всего, у них была вот эта самая гомосексуальная связь как раз, да, тут об этом говорится. Тут не про шизопатические расстройства, тут про расстройства другого характера, да, сексуального характера. Ну и расстройства, конечно же, депрессия, да, которые привели к депрессии. Расстройства сексуального характера привели к депрессии. Ориентация Сергея Есенина. Давайте посмотрим. Ориентация Сергея Есенина. Покажите нам, пожалуйста, карты. Ориентацию Сергея Есенина. Покажите нам, пожалуйста, карты. Покажите нам, пожалуйста, карты. Ориентацию Сергея Есенина. То, что ото всех скрыто. То, что это опять, то, что ото всех скрыто. То, что я не могу сказать. Я завязан по рукам и ногам. Я говорю, он был чьей-то как жертвой. Понимаете? Он как был привязан по рукам и ногам и не мог никому не сказать. Я тебя никому не отдам. Ты мой заключенный, хочется сказать, да. Ты навеки мой. Кто-то его как держал не в плену, как держит, да, обычно воруют в плен куда-то, да, куда-то в подвал. А здесь заточение именно было моральное какое-то, душевное, не столько физическое, да. И он об этом молчал, не мог никому сказать. Он как завязан по рукам и ногам, связан с этим человеком был, да. Ну, да, здесь с ориентацией тот человек, который подарил ему что-то от Бога, ну, как от Бога дают, знаете, как талант, помог ему как-то раскрыться, стать ему талантливым поэтом, скажем так, да, подарил ему твор. Ну да, маг какой-то, имел влияние над ним какой-то маг. Здесь вообще с черной магией связано, да, тут талант у Есенина не от Бога, талант тут не простой, талант тут золотой, хочется сказать, да, талант не от Бога, а приобретенный, скажем так, да. Здесь все говорит о мужчине. Ориентация Сергея Есенина, да, как бы он жил со своими женами, да, здесь, возможно, бисексуал, да, человек бисексуал, но человек однозначно имел гомосексуальную связь с каким-то победителем. Кто-то был победителем по жизни, кто-то держал его как в заточении, некий маг им управлял, он обманывал его всю жизнь, да. Очень интересно. Подарил ему какой-то особый талант, не от Бога, а приобретенный. И ты моя золотая рыбка, ты у меня в кармашке, да, я тебя никому не отдам. Ты об этом не смеешь никому сказать. Я у него в заточении, я в заточении у какого-то мага, который меня обманывает, который является победителем по жизни. Он имел гомосексуальные связи, соответственно, да, с мужчинами, но был бисексуалом. Я имею в виду ориентацию. Такую интересную историю нам сейчас рассказали, да. Причина побега Сергея Есенина из Москвы в Петербург. Причина побега Сергея Есенина из Москвы в Петербург. Говорят, что перед тем, как приехать в Петербург, поселиться в гостинице «Англитер», он бежал прямо от кого-то из Москвы. Причина побега Сергея Есенина в Санкт-Петербург. Какова причина побега Сергея Есенина в Санкт-Петербург? Король Пентаклей. Я же говорю, он от какого-то мужчины бежал. Какой-то мужчина держал его прямо, да? Развлекался с ним. Держал его силой, да, сила, применял над ним силу. Опять, да, лемнискаты у нас, да, знак бесконечности, знак мага, скажем так, да. Какой-то маг, какой-то король Пентаклей, ну, как думал, что Сергей Есенин – это его раб, это его куколка, да, на побегушках. Он бежал от какого-то мужчины, который
ну, как над ним властвовал, с ним развлекался, да, получается. Эгоист, да, по солнышку, колесницы, за ним послали погоню, да. Погоня за ним была, да, для чего-то, из-за каких-то эгоистических побуждений король Пентаклей заполучил себе Есенина. Есенин для чего-то ему изначально был нужен. Я пока с ним развлекусь, пока он с помощью моей силы будет со мной, а потом я от него избавлюсь как-то, да, по солнышку, эгоизм какой-то, да, и они бежали за ним куда-то, да, то есть и поймали его вот в этом отеле, вот в этой гостинице. Ну, то есть за ним слежка была, за Есениным, да, когда он уехал из Москвы в Петербург. Он уехал от какого-то короля Пентаклей, у которого были эгоистические какие-то к нему потребности, скажем так, да, по солнышку, по 19-му старшему аркану. Он с ним развлекался, удерживал силой по колеснице, и за ним сразу поехали, да, как только он уехал в Петербург, за ним сразу послали, король Пентаклей за ним послал людей вот как раз в эту гостиницу. Следующий вопрос. Были ли враги у Сергея Есенина, ну, помимо этого короля Пентаклей, да, были ли враги, которые желали ему смерти? Были ли враги у Сергея Есенина, которые желали ему смерти и чисто теоретически могли причинить ему вред? Были ли враги у Сергея Есенина и чисто теоретически могли причинить ему вред? Император, над ним властвовал какой-то мужчина. Я же говорю, тут мужчина, который был и королем, и магом, и все вместе, да, и императором. То есть он как владел этим Есениным, да. То есть ты моя игрушка, ты мне нужен для чего-то. Был какой-то император, который мог причинить ему конкретный вред. Да, башню он мог сделать, он мог разрушить всю его жизнь, извините, Расфокли, друзья мои. Все, я тебя поймаю, я тебя закую в тиски, я император, и будет у тебя башня, всю жизнь будет разрушена. Все полетит под откос, и никто не узнает, верховной жрицы, кто тебя убил. Хочется сказать, я же тебя породил, я тебя и убью, да, но это не отец. Здесь мужчина, который вот как держал его при себе, скажем так, да, и у них была связь. Я же говорю, тут прям вот попахивает вот именно связью. Тут как Есенин, как, извините меня за такие слова, да, Есенин как в роли женщины больше, да, император в роли мужчины, соответственно. Я тобой владею, ты будешь моим. До поры до времени, пока ты мне нужен. А если ты мне будешь не нужен, я устрою тебе башню. И верховная жрица, никто никогда не узнает, что с тобой случилось. Император был непростой. Ой, какой непростой. Он в каком-то сообществе, какой-то культ был, да, культ масонов, сатанистов, тех же самых, да, это был непростой император, от которого бежал Есенин. Сигнификатор Сергея Есенина в день смерти. Сигнификатор – это настроение, умозаключение, эмоциональный фон. Настроение Сергея Есенина, сигнификатор Сергея Есенина в день его смерти. Каким был Сергей Есенин в день своей смерти? О чем он думал? О чем переживал, может быть, да? Сигнификатор Сергея Есенина в день его смерти. Думал о том, что он натворил каких-то делов, думал о том, что прошлого не вернуть, и о том, что нужно восстанавливать как-то, да, свою жизнь, начинать все с нуля. Он не думал о самоубийстве, я хочу вам сказать. Он думал о том, что нужно разгребать сейчас то, чего он натворил, что он наделал. Но тут речь о самоубийстве вообще не идет, поэтому я не верю. И дальше сейчас мы проверим то, что он покончил жизнь самоубийством, потому что думал он о жизни, о том, как он будет разгребать то, что он натворил, о плодах своего труда, успеха, скажем так, да, каким трудом добился он успеха в поэзии. Вот об этом здесь речь. Он думал, гадал, что ему делать дальше, как ему дальше жить, но о самоубийстве он не думал. В целом настроение его было такое мечтательное, скажем так, да, он не думал о том, что придет кто-то и кто-то его убьет. Он, конечно, переживал, он боялся, но о смерти он не думал. Действительно ли Есенин покончил жизнь самоубийством? Главный вопрос, да? Действительно ли Есенин покончил жизнь самоубийством? Действительно ли Сергей Есенин покончил жизнь самоубийством? Карта перевернулась. Действительно ли Сергей Есенин покончил жизнь самоубийством? Обнулился. Пожалуйста.
Обнулился, переродился, убили, да? Смерть. Смерть, дурак, обнуление, перерождение нет. Его убили. Кто-то воткнул мечи в спину. Но это образно говоря, да? Тот, от кого он не ожидал, тот, кто его предал. А предают обычно родные и близкие люди. Несмотря на то, что он бежал от некого императора-короля Пентаклей, мага, он не ожидал то, что его убьют. Он не ожидал, он отбивался, но произошла смерть, и произошло сразу же резкое перерождение в другого человека. Тут что-то произошло, тут необходима была жертва, понимаете? Тут речь о жертвоприношении. Дурак, паж жезлов, перерождение сразу же после смерти. Он отбивался, он не хотел. Такое ощущение, как били его даже, да, отбивается человек. Семерка жезлов, ну и ножи ему в спину воткнули, образно говоря, да, человек его предал, от которого он не ожидал. Тот, который держал его в тисках, тот, который держал его как марионетку у себя, да, именно тот человек, именно тот император, который его нашел в Санкт-Петербурге, его люди его и убили. Да, смерть наступила, но смерть наступила не от самоубийства. И какое-то тут сразу произошло перерождение. По дураку новая жизнь, паж жезлов, новый человек родился, да, человек отбивался, человек убил тот, от кого он не ожидал. Его убили. Это не было самоубийством. Причина смерти. Причина смерти Сергея Есенина. Причина смерти Сергея Есенина. Причина смерти. Причина смерти Сергея Есенина. Это была асфиксия. Его избили и затем повесили. Асфиксия – это повешение, да, его повесили сразу, его избили, потом повесили. От чего? Ну, тут как бы и так, да, тут его побили очень хорошо, тогда по императрице, здорово так ему досталось, и, собственно говоря, он был еще жив, когда его вешали, то есть, собственно, это правда, что он умер от асфиксии, но его знатно избили, скажем так, перед смертью и повесили, поставив все это как самоубийство, скажем так, это причина его смерти. Верна ли теория, что смерть Сергея Есенина – это ритуальное жертвоприношение, и его кровь использовали для строительства мавзолея на Красной площади? Верно ли утверждение, что смерть Есенина – это ритуальное жертвоприношение, и его кровь использовали для строительства мавзолея на Красной площади? Верно ли утверждение, что смерть Сергея Есенина – это ритуальное жертвоприношение, и его кровь использовали для строительства мавзолея? Что-то в кубке наполняли. Для того, чтобы создать что-то новое. Для того, чтобы поработить мир. У человека в руках вся Вселенная, весь мир, вся планета. Для того, чтобы создать что-то, для того, чтобы открыть что-то новое. Пентакль, пентаграмма, у нас еще и темные силы, да, черная магия. Что-то наполнили в сосуды, нужна была кровь. Все карты положительные. Кровь, да, наполняются сосуды, умеренность. И там какое-то перерождение произошло еще, да, непонятное. Да. Для того, чтобы людей... Строительство мавзолея нужно для того, чтобы людей не сплотить, а для того, чтобы, наоборот, людей поработить. Да? Пятерка жезлов говорит о том, что люди сами не понимают, что творят. Брат идет против брата. Рыцарь мечей говорит о войнах, да, каких-то СВО у нас сейчас происходит, да, для того, чтобы людей зомбировать. Строительство мавзолея – это зомбирование людей, скажем так. Да? Кровь действительно использовалась, наполнялась в кубки, в стаканы, да, в сосуды различные, да, и человек был обескровлен. Уже после смерти, я думаю, что уже после того, как он побывал в руках судмедэксперта. Выбрать новый путь, поработить людей, выбрать новый путь, открыть что-то новое. Рыцарь Пентаклей открывает, приносит что-то новое в этот мир. Да? Пентакли, пентаграмма – это черная магия. Умеренность и девятка кубков говорит о наполненных кубках, наполненных кровью. И рыцарь мечей, пятерка жезлов говорит о том, что мавзолей нужен для того, чтобы поработить людей, сделать из них рабов, для того, чтобы отправлять их на войну, для того, чтобы люди шли против своих же
братьев и сестер, скажем так, да. Да, действительно, это было жертвоприношение, это было ритуальное жертвоприношение для того, чтобы привнести что-то новое в этот мир и поработить людей, которые живут в стране, да, живут в России, по крайней мере, да. Русский народ поработить. Наполнить кубки кровью. Действительно, при строительстве музея использовалась кровь Сергея Есенина. Почему останки Сергея Есенина не дают эксгумировать для выяснения обстоятельств смерти? Почему останки Сергея Есенина не дают эксгумировать для выяснения обстоятельств смерти? Почему останки Сергея Есенина не дают эксгумировать для выяснения обстоятельств смерти? Справедливость. По справедливости все должно быть именно так, да, верно. Что же мы натворили, да? Маг. Для черной магии используется его тело, да? Мы схитрили, мы вас обманули, а тела-то там и нет, да. Его тело до сих пор используется для чего-то, а его душа как будто бы уже переродилась. Какие-то части его тела используют, но не душа переродилась. То знаете, такое вот интересное, да? Тут душа не может переродиться, если каких-то частей тела нет. Тут как что-то новое родилось вот после Есенина. Вот сразу вот его убили, что-то новое родилось. А может, дело в Ленине? Ленин же лежит в мавзолее, друзья мои. Что-то новое тут же родилось. Родился Ленин, скажем так, второй раз. Да, Ленин лежит не живой, но в то же время он живой. Использовали кровь Есенина, все точно, у меня все теперь встало на свои места. И родился, скажем так, Ленин, да. А останки Есенина просто нет, их используют для черной магии. По справедливости, да, конечно, мы должны эксгумировать, но что же мы натворили, друзья мои? Мы всех обманули, мы действовали в попыхах, спешили, да, и мы для черной магии использовали его части тела, и мы теперь уже не можем эксгумировать останки, потому что останков-то и нет. От останков остались только воспоминания человека, только воспоминания, осталось больше ничего, даже тела тлеющего нет, понимаете? Вот почему невозможно эксгумировать останки, потому что нет этих останков. Собраны органы, возможно, даже забрали голову, да, то, что нужно для обрядов черной магии. Маг вышел здесь опять тот же самый мужчина, возможно, да, который когда-то использовал Есенина при жизни, как бы это ни звучало, но здесь останков просто нет. А про перерождение, вот я поняла теперь, что сразу же использовали кровь его, и переродился новый человек, новая душа, скажем так, да, это Ленин. Ленин, которого оживили, да, в этом самом мавзолее для того, чтобы использовать русский народ. Вот такой непростой расклад, друзья мои. Связан он с Россией, с обычными людьми. Если у вас есть другие вопросы по Сергею Есенину, там остались вопросы, я знаю, да, будет еще вторая часть, задавайте, пожалуйста, для второй части вопросы. Я все ваши вопросы помню, некоторые вопросы не включила в этот расклад, потому что расклад не может длиться вечно. Задавайте, я все вопросы читаю, пишите в комментариях, пишите в чате, в котором вы состоите. Я вас очень люблю, друзья мои, до новых встреч.